Отлично. Отлично. Я решил, что отлично. Да ты так близко будешь снимать? У меня прыщик там, смотри, как. Заморачивай как. Ты сказал, не смеши. Чего вы ржать? Я буду ржать, потому что я дурак. Не. Привет всем! А теперь я расскажу. Начну с того, что смарт-кафе. Можно я своими словами скажу? Привет всем, дорогие друзья. Начну с того, что я мыть. Кстати, реально Может, реально скажешь привет? еще раз тихо. Блядь, пацаны, вспышка. Я, блядь, как Анджелина Джоли. Время. Да, вот это... Это мое. Напиши. Нет, мама! Блядь, оно мне мнет спину. Отлично. Дай ему вот эту штучку в рот. Да, дай ему еще одну. Эклера. Садись, пошли. Нахрена, если вас же слышно? А вы же говорили, говори. Да уже все, уже молчи. Нахрена! Кушай, бач. А как мне стать еще? Снят. Ой. В смысле, снято? Расходимся. Ты Я еще не сня- успел атмосферу. Начинай. Температурный режим. В смысле вы повторяете в смысле? Мне очень понравилось, я буду, наверное, часто приходить сюда с друзьями. Что значит наверное? Давайте. Что значит наверное? Ну что тебе? Тишина на площадке. Помолчите, прошу. Вот 4 валет. Ну что тебе? Я? Пожалуйста. Ну что, тебе понравилось? Мне очень понравилось, классное место, я буду часто сюда приходить с друзьями. Ты, тишина, блядь. Они подумают, что... Осталась писечка. Охранять! Супер.